Всем привет! Вот у нас приехала облицовка из талькохлорида Легон. Мы будем ее собирать под топку компании Ковмет W6. Вот нижний ряд мы выставили. Собирается на ламельках алюминиевых. Сейчас будем вставлять второй ряд. Вот. Легон приезжает в ящике в жесткой упаковке. При сборке облицовки есть на задней стеночке меточки 1,1, 1,2. Так что это для удобства сборки. Вот мы и собрали второй ярус. Тоже они собираются вот так вот на ламельках. Все аккуратненько. В нижней части вот эти отверстия — это приток холодного воздуха. Собираем дальше. И вот мы собрали следующие два ряда. Поставили на ламельках. Все собрано. Собираем дальше. Друзья, мы собрали еще один верхний ряд. Осталась у нас только крышка под дымоход. Сейчас мы ее поставим, и облицовка будет готова. Так, вот, наконец-то мы ее собрали. Вот как она теперь выглядит у нас. Легон, 3 стены, толщина камня 50, топка W6, Ковмет. Все. Всем спасибо и до свидания.